Мы заказали кухню только что вот в таком формате. Низ серый будет, а верх вот такой рифленый со стеклышком. Ну, в таком дизайне, только угловая будет. Угу. Хотя в тот раз нам говорила без доводчиков, да? Да. В общем, все на доводчиках. Мы приехали в квартиру. Вот так вот здесь уже Витя обшил. Приезжал, оказывается, сюда. Нарастили проходы. Вот эти вот, потому что для дверей там чуть не вписывается, нарастили. Думаем поставить еще в ванную бойлер. Приехали посчитать сантехнику, электрику, что нужно купить. И вот сюда, скорее всего, будем маленький бойлер устанавливать. Нужно подумать. Здесь тоже нарастили. Тут у нас по лазеру все делается. Делали откосы. У нас признаки жизни в квартире. Что в канализации смывает, у нас слышно. До этого просто такого не было. Мы приехали на квартиру, переоделись. Сейчас с чего-то начнем работать. Здесь уже Витя приехал, когда-то прибрался. Что-то поделали, что-то поштукатурил. Вот. Сейчас подловила под шнур здесь. Витя делает электрику, проводку для гардероба. В общем, когда нечего делать, нужно долбить вот эту штуку. Я уже не могу, честно говоря. Это бетон, его очень сложно перфоратором где-нибудь фигачу. А еще его, когда намотает, то рука идет в обратку. То есть надо заниматься электрикой. Пылище у нас здесь, даже на камеру столько пыли нету. Сколько реально здесь пыли. Сейчас мы перешли уже к штукатурке. Я тут уже заштукатурила. Кстати, у меня так ровно получилось, в принципе. Тут на второй раз было, конечно. Ну, в общем, заштукатурила здесь. И там в процессе еще вот до верха чуть-чуть. А вот до потолка мне не достать. Ну как достать? Стремянка шаткая. Здесь еще, видите, зашел уже стенку гипроком с обоих сторон. Электрику для включателей. И для розетки здесь. А здесь стена ожидает желать лучшего. В общем, я не знаю, но это самая муторная тема, вот бетон. Долбить когда, штробить вообще. Мы тут уже прибрались. Как бы, в принципе, ну, подмели чисто так. Уже собираемся домой. Нам еще надо на ВБ. ВБ. Мы приехали на квартиру, чуть-чуть поработать до обеда. Витя делает полотенцесушитель, уже сделал электрику.
Она идет по потолку, и здесь, и здесь. Здесь будет потом с натяжной. Уже стену отштукатурил, сделал откосы у двери с уголками. Вообще стало светло. Он еще лампочки поменял, потому что тут вообще так темно было. Сделал свет в гардеробе. Тут даже не скажешь, что не было этой перегородки. Как-то теперь. Вот так вот. Тут тоже свет, это в гардеробе. Здесь все светленько. Сейчас буду грунтовать стены. Он уже заканчивается электрикой. То есть она, в принципе, уже везде сделана практически. Нам надо будет сейчас сделать сантехнику. Это кухня. Тут тоже он уже вывел розетки. Все разметил. Здесь тоже розетки. В общем, мы сейчас попьем чайку. Уже скипятили чайник. И пойдем работать. Примерно до обеда. У нас сломался бур. От дрели. Перфоратор. А перфоратор, я что-то их путаю. Дрель, перфоратор. Приехали снова на квартиру. Привезли мешок Родмонта и штукатурки. А, плиточный клей. Надо было прибираться. На улице туман. Сейчас будем что-нибудь делать. Тут надо прибираться. Видите, мешки таскают. Капец, один мешок 30 килограмм примерно где-то. Поэтому не переоделся технику. Сегодня прям похоже, что мы здесь не одни, потому что кто-то сверлит сверху и сбоку и везде. В общем, я тут навела марафет, прибралась, стол не стала разбирать, тут что-то, увидите, вся сантехника лежит. Мешок Родман, ой, из штукатурки, сейчас он мне ее замешает, я пойду штукатурить ванну. В общем, этот что-то тут делает все. Тут у нас тоже я прибрала, там прибрала. Романтика стройки. Сегодня реально похоже, что мы здесь не одни, потому что до этого был тут вообще тишина, одни мы сейчас сверлим, там вот даже люди какие-то ходят уже. Мы из дома притащили сам буфер сюда, чтобы не скучно было. Так, это у нас унитаз, стиралка. Унитаз, стиралка. Так, это у нас, соответственно... Так, это у нас кухня. Сейчас нужно, прежде чем заштукатуривать, нужно все везде проверить давление, чтобы было стоять. Мы проверяем давление сейчас в трубах, чтобы не было протечек. Прежде чем заштукатурить, нужно дать давление и проверить, будет ли держать. А то если заштукатурить и потом дать давление, будет протечка, уже будет поздно. Исправлять ошибки. Открыла. Кухню. Красный? Холодный красный хлеб. Оба, что ли? Оба. Открываем оба крана, холодный и красный. Сильное здесь давление. Ключ открыла. Угу. Потом опять обратно перекрываем.
Открываем раковину. Холодная и горячая. Так лихо пошла. Ну, первый был принужденный, второй уже не рискованный. Все, унитаз мы не можем проверить, потому что унитаз я еще не напаял, будет короб делаться. После этого нужно допаять. Ну все. Наводим грунтовку. Сейчас пойдем распыливать стены, чтобы потом штукатурить. Пыль. Ну, потом берешь и прям не жалеешь. Вот так вот. Не боишься ничего. Это грунтовка. Не надо бояться. Вот так вот раз, все. Приняла я эстафету. Сейчас я вымету. Класс по залипухам. Просто берешь вот так вот. Она не жидкая, Специально сделал такую. чтобы встала она чуть-чуть. Чтобы чуть-чуть. Блин, вот это вылетит. А надо было здесь подложить что-то. Да. Сейчас, подожди. Сейчас на первый раз так сделаем. Слегка она чуть встанет, а потом уже разведем поплотнее состав. И уже можно будет нормально штукатурить. А так просто подзакидать трубы. Заштукатурили мы на кухне слив. Выходы вот эти вот и заштукатурили здесь. Вот так вот все получилось. Устанавливаем профиля. Будем делать короб, чтобы вот это вот всю эпопею спрятать. По лазеру вот Кстати, минимальный корм сделали. Прям минимальный впритык. Вообще круто.